Добрый вечер, я поэтесса Ива Афонская. Это новый выпуск моего цикла «Поэтические вечера у камина». Это новый выпуск видеоцикла, посвященного поэтам мира. И этот выпуск посвящен украинскому классику Тарасу Шевченко. Когда я начинала свой видеоцикл о поэтах мира, я никак не думала, что в цикле, посвященном поэзии, буду касаться политики. Но жизнь так сложилась, что уже один раз мне пришлось это сделать. Когда в Белоруссии происходили акции протеста против результатов выборов. Я представляла белорусского классика Ивана Купалу. И это была не только встреча с поэзией, но и акт поддержки белорусского народа в его борьбе за свободу. И теперь такая же ситуация. Я, конечно, изначально планировала включить в свой список представляемых мной лучших поэтов мира украинского классика Тараса Шевченко и когда-нибудь сделать выпуск, посвященный ему. Но делаю это именно сейчас, когда российские войска стоят у границы Украины. И когда это невероятно, но всерьез говорится о возможности войны между Россией и Украиной, братскими народами, чего раньше никто никогда не мог бы себе представить даже в фантастическом сне. И в этой ситуации мой сегодняшний поэтический вечер не только вечер, посвященный поэзии и поэту, но и выражение моей поддержки и солидарности с народом Украины, как русского человека, русского поэта и российского гражданина. Возможность показать, что не у всех российских граждан мозги испорчены правительственной пропагандой, настраивающей российский народ против Украины, что есть честные и порядочные русские люди, протестующие против развязанной Путиным уже давно войны на Донбассе и провокации с отделением Донбасса. Будем надеяться, что сейчас все кончится благополучно и военной эскалации не будет. И когда-нибудь вернется мир и дружеские отношения между нашими народами, так сильно, как никакие другие, связанными культурными связями. История России и Украины, как никакая другая, показывает, как культура объединяет людей, в то время как политика их разъединяет. И что ничто так не объединяет людей, как культура. Сейчас политики пытаются разъединить русский и украинский народ, но общей культурой они связаны неразрывно. Их связь нельзя уничтожить, что бы ни происходило в политике. И сегодня, в мой поэтический вечер у камина, я хочу об этом напомнить. И самая важная часть культурных связей России и Украины – это литературные связи, близкие, как никакие другие. Некоторые писатели принадлежат одновременно и русской, и украинской литературам. Самый яркий пример, конечно, Гоголь. И самый главный украинский классик, одновременно причем и в поэзии, и в прозе, Тарас Шевченко, яркий символ связи и культурного единства наших народов и стран. Жизнь Тараса Шевченко была одновременно связана и с Украиной, и с Россией, так же, как и его творчество. Он родился на Украине, а умер в Петербурге. Прах его был позже, в связи с его завещанием, перенесен на Украину. Он писал на украинском и русском языках. Часть его творческого наследия на украинском языке, часть на русском. Он учился живописи в Академии художеств в Петербурге. Его лучшими друзьями, помогавшие ему в его нелегкой жизни, были известные русские художники и писатели. Он прожил 47 лет, из которых большую часть жизни, 27 лет, он прожил в России. Так что можно сказать, что Тарас Шевченко, писатель и художник, как писатель и художник, принадлежит одновременно и Украине, и России. Вот сижу я тут у камина в украинской вышиванке, кофточке в национальном украинском стиле, с ручной вышивкой в виде цветов, чаще всего красных маков. Это национальная традиция. И с красными деревянными бусами, тоже детали украинского национального костюма. И рассказываю о Тарасе Шевченко. Он особенно интересен и близок мне тем, что является примером человека, соединявшего в себе одновременно поэта и художника.
близкий мне вариант. Тарас Шевченко родился в простой крестьянской семье и даже был крепостным. А стал писателем мирового значения и тем, чье творчество не только определило развитие украинской литературы, но и формирование украинского литературного языка и даже мировоззрения украинского народа. Он прожил трудную, полную страданий жизнь. Он рано еще мальчиком остался сиротой. Его родители умерли от тяжелого труда и нищеты. И с детства ему пришлось зарабатывать себе на жизнь, на любой работе, какую удавалось найти. При этом у него с детства была тяга к рисованию, и он пытался находить учителей и брал уроки на заработанные деньги. Потом он попал в слуги к помещику, который заметил талант мальчика и устроил его учиться сначала к преподавателю местного университета, потом в художественную мастерскую в Петербурге. Там, в Петербурге, когда Шевченко рисовал статуи в летнем саду, его заметил один петербургский художник, который оценил талант юноши и познакомил его с известными людьми, художниками Брюловым и Венециановым и поэтом Жуковским. Они прониклись сочувствием к одаренному юноше. Брюлов захотел взять его к себе в ученики, в Академию художеств. Но по законам того времени крепостные не имели права на получение высшего образования. Поэтому Брюлов и Жуковский решили выкупить его из крепостной зависимости. Но помещик долго не соглашался это сделать. Его пришлось долго уговаривать. Он согласился, только запросив небывалую сумму. Чтобы найти деньги для выкупа Шевченко, Брюлов и Жуковский придумали, что Жуковский будет позировать, а Брюлов рисовать его портрет. А потом устроили благотворительную лотерею с этим портретом в качестве выигрыша. Вырученные деньги пошли на выкуп Шевченко. В знак особого уважения и глубокой признательности к Жуковскому Шевченко посвятил ему одно из наиболее крупных своих произведений – поэму «Катерина». Обретя свободу, Тарас Шевченко поступил в Академию художеств, где стал любимым учеником Брюлова. Он неоднократно награждался медалями. Публикуются и книги его стихов. При этом нашлись критики, которые осуждали Шевченко за то, что он писал на украинском языке. Потом Шевченко переехал жить в Киев, где присоединился к обществу имени основателей славянской письменности Кирилла и Мефодия. Общество ставило себе просветительские цели, в числе которых были и политические – отмена крепостного права и создание демократических славянских республик. Участники этого общества были обвинены в создании политической организации и были арестованы. Шевченко же был арестован за свои стихи. В докладе полиции говорилось, что именно в связи с тем, что он приобрел славу значительного украинского писателя, его стихи вдвойне вредны и опасны. В своих стихах он говорил о порабощении и бедствиях Украины, критиковал особ императорского дома, и с его стихами, как говорилось, могли посеяться и впоследствии укорениться мысли о возможности Украине существовать в виде отдельного государства. Как видите, очень современные проблемы. В качестве наказания Тарас Шевченко был отправлен на службу в армию рядовым солдатом. Освободившись из крепостного плена, попал в солдатский. Ему было тогда 33 года, возраст Христа. И так ему тоже пришлось нести свой крест на службе в армии. В армии Шевченко было очень тяжело, потому что на военной службе ему запретили писать и рисовать, что для творческого человека равносильно смерти. Он вспоминал об этом. Все прежние мои страдания в сравнении с настоящими были детские слезы. Горько, невыносимо горько. Его ссылка длилась 10 лет. Но Шевченко все равно тайно рисовал и писал, потому что как творческий человек не мог это не делать, и прятал свои стихи и рисунки выроенной в земле землянки. За Шевченко пытались хлопотать Гоголь, его покровитель поэт Жуковский, писатель граф Толстой, но им ничего сделать не удалось.
Освобождение Шевченко состоялось только в 1857 году, через 10 лет, благодаря настойчивым ходатайствам за него вице-президента Академии художеств графа Толстого. После освобождения он жил в Петербурге и получил звание академика Академии художеств. Вот так бросала его судьба: из крепостного мальчика в Академию художеств, из поэта и художника в солдаты, из солдат в академики. В центре его творчества была родная страна, ее радости и печали, красота ее природы, судьба ее народа, мечта о свободе и процветании Родины. Мне, как женщине, особенно близки стихи о любви. Играли вместе, подросли, к веселью в юности остыли, как будто вправду разошлись, да вновь сдружились, поженились, и тихо, весело дошли, с душою непорочной оба, сердцами чистыми до гроба. А по земле ведь оба шли. Ты дай и нам, всещедрый Боже, вот так цвести, вот так расти, так пожениться и идти, не ссорясь меж собой в дороге, на тот свет тихий перейти. Ни плач, ни ярость, ни стенанье, любви бессмертное дыхание на тот свет тихий пронести. В видео, посвященном белорусскому поэту Иванке Купала, я говорила о том, что можно сказать, что Иванка Купала – это белорусский Пушкин. Также можно сказать, что Шевченко – это украинский Пушкин. И верится, что сбудутся и окажутся пророческими вот эти стихи Шевченко. Куда ни глянешь, все постыло, душа с зарей глаза открыла, чуть поприла и прилегла вздремнуть, забыв о доле тяжкой, а воля душу стерегла. Проснись, сказала, плачь, бедняжка, не встанет солнце, мир во мгле, и нету правды на земле. Но солгала дурная воля тебе, душа, заря встает и за собой день ведет, уже трепещут на престоле цари в своем бессильном зле, и будет правда на земле.